Инфекция, напоминающая простой кашель, восприимчивость к болезни 90%, возможен летальный исход. В Роспотребнадзоре напоминает, что помимо распространенного коронавируса существуют еще и другие опасные вирусы. Сегодня поговорим о коклюше, какая эпидобстановка в регионе, как защитить себя от этого недуга и о многом другом узнаем у заместителя начальника отдела эпидемиологического надзора и санитарной охраны территории Управления Роспотребнадзора по республике Ляйсан Усманова. Еще раз здравствуйте. Здравствуйте. Для начала хочется узнать, какая у нас сегодня эпидобстановка по коклюше. Правильно, да, для всех коклюша. тоже я уточню. Мы все уже привыкли говорить коклюш. Правильно ударение Вернее, ставится говорить на... коклюш на второй слог, да, это от Да, французского правильно слова. говорить коклюш. Да. В текущем году эпидемиологическая ситуация у нас неблагополучная. Мы видим ухудшение эпидситуации по республике. За 9 месяцев текущего года у нас зарегистрировано 186 случаев заболевания коклюшем. Большинство из них составляют дети до 14 лет. И заболеваемость в основном составляют именно непривитые дети. Вот. Коклюшу характерна цикличность каждые 3-5 лет, повышение заболеваемости. Последний подъем заболеваемости у нас наблюдался как раз-таки в 2018-2019 году, поэтому мы сейчас в 2023 году наблюдаем повышение заболеваемости. Сократить эту печальную статистику может, конечно же, вакцинация, да? Конечно. То есть, видимо, не все родители соглашаются, чтобы их ребенка вакцинировали. Отказники есть, антипрививочники. Чего они боятся? Да. Антипрививочники создают, так как в интернете сейчас свободный доступ, они могут создавать группы и недостоверную информацию публиковать. Люди могут читать эту информацию и дезинформироваться. Самое главное, нужно проверенную и достоверную информацию только читать. На официальном сайте Роспотребнадзора есть официальная статистика, официальные данные, можете смотреть ее. Но это незначительная часть, конечно же. Основная часть у нас все дети привиты. Привитости в возрасте 3, 4,5, 6 месяцев. И ревакцинации подлежат дети 18 месяцев. Понятно. И существует в том числе, я слышала, что вакцины для взрослых, которые не прошли в детстве, да, эту процедуру? Такая вакцина есть, Адассель фирмы Sanofi Pasteur. Она есть для детей от 4 лет и для взрослых до 64 лет. Вакцинироваться могут лица непривитые, но та вакцина, которая у нас имеется и закупается, она, Адассель, рассчитана на детей с длительными медицинскими отводами. Ту, которую вакцину мы закупаем, она на них рассчитана. Вакцинация взрослого населения, к сожалению, не входит в календарь национальный профилактический прививок. Поэтому, если есть желающие вакцинироваться, они могут только в частных организациях за свой счет вакцинироваться. Однажды, если вакцинироваться, то больше уже не надо, да, возвращаться к этому вопросу? Тут вопрос такой, то, что иммунитет сохраняется после вакцинации в среднем до 6 лет. Поэтому в детстве, когда вы вакцинируетесь, вам необходима и ревакцинация. Каждые 6 лет? Да. Действительно? Да. Вот, честно сказать, никогда не слышала об этом. Ну, у нас бывают региональные календари профилактических прививок. У нас как раз сейчас такой находится в разработке. Мы можем включить как раз-таки контингент, которым необходимо вакцинироваться. Это с иммунодефицитными состояниями, беременные женщины. Но это все только в разработке, а согласно национального календаря, утвержденного Минздравом Российской Федерации, у нас подлежат именно дети только 3, 4,5, 6, еще раз напомню, ревакцинация 18 месяцев. Опаснее для детей и для беременных, да, как я поняла, этот вирус? Симптомы какие могут быть? Потому что, если я правильно понимаю, то они похожи же на обычные ОРВИ. Вообще, возможно, на ранних этапах каким-то образом вообще отличить. Когда у нас ОРВИ, мы, как правило, не идем в медицинское учреждение, мы сами пытаемся как-то справиться с этой проблемой. Симптоматика, правда, схожая с симптоматикой острых респираторных вирусных инфекций в начале самого периода катарального. Далее, когда у нас уже катаральный
период переходит именно в симптом спазматический, то у нас уже характерный появляется спазматический кашель у детей, и педиатр уже может выявить в данном случае, поставить диагноз и исследовать. Еще Назначить обследование. да, еще такую легенду я, значит, может быть, это легенда, может, это правда, что если запустить эту болезнь, то кашель может даже из-за кашля может произойти перелом бедер, ребер. Ребер, да. Да, на самом деле такое и есть. Спазматический такой сильный кашель, он может приводить к разрыву крупных даже сосудов и может приводить к перелому ребер. Поэтому те родители, которые не вакцинируют своих детей, они даже не подозревают, какой опасности они подвергают своих детей. Но также это же болезнь смертельно опасная, да, и тем не менее ее лечат, она поддается лечению. Тогда почему она так опасна? То есть, например, начался кашель, обратились в медицинское учреждение, начали лечить. В каком случае может произойти летальный исход, если вообще игнорировать больницу? Да, вплоть до летального исхода может ситуация развиться, но это при тяжелом течении. Чтобы не допустить тяжелое течение, нужно с первыми признаками инфекционного заболевания уже обращаться в медицинскую организацию. Даже если вам не дифференцируют коклюш, у вас схожи признаки с симптомами ОРВИ, все равно нужно обратиться с первыми симптомами, признаками ОРВИ и коклюша. В этом и загвоздка, что в первый вот этот период, когда нет спазматического еще кашля, могут ребенка дальше продолжать водить в детский сад, распространять тем самым заболевание. В этом и опасность. Вот. А когда уже спазматический кашель присоединяется, тогда уже как раз-таки лечение может быть и не такой. Да. Вот насчет того, что очень быстро распространяется эта болезнь, да? На примере, если расписать, объяснить. Вот ребенка больного привели в детский сад, в группу. Дети же восприимчивы к любым болезням. Все сразу заболеют? Или половина? Непривитой ребенок заболеет, так как уровень контагиозности, индекс контагиозности или по-другому восприимчивости составляет 90%. Поэтому убедительная просьба к родителям не водить ребенка в организацию, остаться дома, вызвать врача на дом. Непривитые дети заболеют, а также могут заболеть взрослые, у кого уже иммунитет истрачен. Тоже имеет опасность. Если однажды переболеть коклюшем, то повторно? Иммунитет не пожизненный, как и после переболевания, так и после вакцинации. Если после переболевания иммунитет составляет около 10-20 лет, повторно можете заразиться коклюшем, но он будет протекать более в легкой форме при повторном встрече вашего иммунитета с антигеном. И у коклюша есть еще разновидности, да? Да, у коклюша есть разновидности. Самое характерное для рода Бардетелл — это заболевание коклюш и паракоклюш. Опаснее, конечно же, коклюш, так как он имеет более агрессивную форму по сравнению с паракоклюшем, и развиваются осложнения. Как всегда, хочется в завершении программы ваши советы услышать, рекомендации. Ну, например, человек постоянно ездит в общественном транспорте, он находится в помещениях, где всегда много людей незнакомых. Каким образом можно себя обезопасить? Какая профилактика в данном случае существует? Как всегда, поддерживать иммунитет? Это обязательно, но все равно у нас остается соблюдение дистанции, стараться близко не подходить к человеку, у которого тем более есть кашель, так как вот при коклюше вы можете именно заразиться при чихании и кашле, именно находясь на расстоянии ближе 1,5 метров. Поэтому лучше все-таки отойти от этого человека. И при посещении все-таки общественных мест необходимо носить маски. Всегда. Но в общественных местах, ну, желательно. Наследие коронавируса. Раньше мы не носили маски, да? Сейчас я уже тоже замечаю, что люди иногда все-таки надевают. А вот раньше это было характерно только для медицинских учреждений и для врачей. Ну, рекомендуем. Какие могут быть осложнения после этого заболевания? Осложнения разные бывают.
от кровоизлияний в склеры, в головной мозг, развитие паховых грыж, пупочных грыж у детей, неврозов, глухоты, вплоть до летального исхода. Поэтому родителям и необходимо понять всю серьезность ситуации. И если ваш ребенок все-таки не вакцинирован, необходимо обратиться в поликлинику по месту жительства к педиатру, который подберет вашему ребенку в соответствии его прививочного анамнеза и его здоровья именно подберет вакцину. Как обычно происходит с вакциной от гриппа? Родители, например, думают, что после того, как ребенок вакцинируется, он заболеет. С коклюшем такая история может произойти? Заболеть можно, но здесь нужно помнить, что если ваш ребенок хоть и вакцинированный заболеет, он перенесет в более легкой форме или в стертой форме. Осложнений не будет. Значит, можно не бояться. Конечно. Так, и еще в завершение хочется такой вопрос вам задать. Кто сложнее переносит? Все-таки дети или взрослые? Ну, прям с ветрянкой. Там же в сторону детей это происходит. Детям сложнее. Опасность именно данного заболевания для детей до года, недоношенных, новорожденных детей. Это связано с их строением бронхолегочной системы. Спазматический кашель как раз-таки может привести к остановке дыхания. Вот он, летальный исход. Насколько важно вакцинироваться? Обязательно. Прям идете к педиатру по национальному календарю, он вам график выстроит. Если вы не привились по графику, он составит индивидуальный график. Да, это тоже. Спасибо вам большое. Я напомню, что гостем нашей студии была заместитель начальника отдела эпидемиологического надзора и санитарной охраны территории управления Роспотребнадзора по республике Ляйсан Усманова. Не переключайтесь.